Дайте жалобную книгу. Жалкое впечатление производит власть, которая кроме угроз и обещаний ничего не в состоянии противопоставить недобросовестным исполнителям. На очередном совещании коммунальщиков в очередной раз звучали упреки в адрес ДРСУ-1, которая не убирает дороги, КТК, которая не платит за газ, аварийные службы, которые не работают в выходные. Как у нас как-то происходят, аварии происходят в выходные дни. Рабочие дни вы устраняете, мы их не замечаем, а выходные дни значит, ищем людей. Напоминаю, все всем при формировании тарифов заложено в аварийно-диспетчерская служба. Привычка Виктора Каурова обдуманно бросаться словами сыграла с ним злую шутку. Когда КТК пыталась уйти от долгов и зарегистрировала новую компанию с той же аббревиатурой, глава советовала жителям не торопиться с оплатой за отопление. И КТК тут же воспользовалась этим в своих интересах. Когда ваше руководство, вы вот доведите эту информацию, ведет различного рода переговоры, я говорю, на что только не дуют уже. Вот глава заявил это, Теперь, наверное, мы не будем платить за газ, потому что э, вот платежи там стали. А, что все вы все еще там придумаете, чтобы не платить? Первая компания собирает или вторая компания? Вторая. Вторая собирает. Уже за уже И за 69 миллионов рублей. Как, как платежное агент собирает? Ее? Понятно. На гневное вопрошание начальника управления городского хозяйства, почему вовремя не вышли на уборку города, представитель Дрсу резонно заявил, что действовал строго по инструкции. Согласно инструкции полчаса ждем, потом посыпаем опасным участком. первый опасный участок, так, первый, да. опасный, участок. Так. опасный участок. Потом первую категорию. Нет. Так. Снег прекратился. Выпало 2 сантиметра осада Через час 2 сантиметра снега укатались, и все участки города стали опасны. Согласно инструкции 2 килограмма соли на асфальт в течение сезона можно высыпать. Мы можем высыпать 5 килограммов соли, но асфальта вы не увидите весной. Думается, профессионализм сотрудников администрации в том и заключается, чтобы уметь разруливать подобные ситуации, а не только размахивать руками от возмущения. И ироническая улыбка на лицах коммунальщиков в этом случае вполне понятна. Да и то, что последние профессионалы уходят из муниципальной сферы, тоже весьма показательно. Наверное, нет хорошей жизни Валерий Соколов решил поменять хлопотное место директора МУБЖЛЭКС на монолитное спокойствие завода имени Дегтярева.